Ama Ethiopia удивительный пейзажи, мозаики культуры, порт древней цивилизации, ланд истории, религиозные, огромные и фестивали. Эфиопия является родной красивой природной ландшафтовой, долго и всемирно известной историей и мозаика культуры, который очаровал посетителей образования во всем мире на протяжении веков. Эфиопия является колыбелью человечества. Эта современная история восходит к Квинчева. В стране вея разнообразием и может похвастаться разнообразным красочной природной, исторической и культурной достопримечательностей. Эфиопия обычно упоминается как место рай и хороший стоит посещения и приживает не понаслышке. Эфиопия, столица Аддис Абаба, часто называется живым музеем, где различные этнические и культурные племена живут вместе в мире. В дополнение к обладающим различным историческим и культурным древностям, город является домом для эфиопских авиалиний, более международного аэропорта, а также десятки отелей, ресторанов и традиционных ночных клубов. Эта достопримечательность делает веселый город и стоит посетить часто отечественных и разрубежных туристов. Здесь будет осуществляться туристические ресурсы региона Амхара. Мы отметим вас на два маршрута: северо-восточный и северо-западный, дорогу Аддис Абабы. Пожалуйста, слушайте внимательно. Начнем с глубокого Нила река, красивый синий ушел Нила и возрождение мост, построенный на реке Глубокий Нил. В северо-западном направлении в 200 километров от Аддис Абабы есть целый ряд древнеисторических церквей и монастырей на востоке Годжам зоны. Среди Дима Георгис, Дебре Варк Мариам и Мертоле Мариам, которые все расположены к северу от синий ушел Нила. Баргоре озера, красный пейзажи, называющие горные доросли, также найдены востока Годжам. Различные сельскохозяйственные продукты растут на плодородной почве. Годжам является домом для многих оригинальных и интересных культурных корней народов. 435 километров к северу-западу от Аддис Абаба или 120 километров к югу от Дебре Маркос является зон Ави, рупор для многих природных водопадов, озер и старых пещер. Зона Ави также является местом культурного значения. Ави люди носят конкретный тип платья и танц в уникальном моде. Ави носит правдается культурный мероприятия, которые проводятся на 23 января каждый год в эфиопском календаре. Постоянно на севере, 548 километров от Аддис Абаба, это красивый город Бахар-Дар, который находится на южной окраине самого большого озера в Эфиопии, как Тане, и к западу от Глубокого Нила. Бахар-Дар является столицей региона Амхара. В городе находится 1850 метров над уровнем моря и имеет тропические погодные условия. Направление Бахар-Дар выстроился с красным древним сливовой, который дает город тропическую атмосферу. Некоторые привлекательные черты озера Тана включаются 39
остров 19 монастирі і церков. По країні мірі 25 видів риб і более 300 видів птиц. Среди многих иностранцев туристов в Бар-Дар один немец в Бразилии свое волнение по воду города и озера сказал: Bar-Dar is a spectacular city. It is nice and Вы, clean, у вас and the streets are на paved. следе Many other cities огромном don't have the потенциале. beauty of Bar-Dar. Есть хороший отель и домок водили берега озера Тана и в центре города, которые обеспечивают чистый удовлетворительный услуг. Секретарь Организации Объединенных Наций Бан Ки Мун оставлялся в одном из домиков в 2011 году. По словам его превосходительства, Бан Ки Мун и его гости были очень удобны и привлекательны. В настоящее время в конференц-зале и спортивный туризм растет более чем когда-либо в Бар-Дар. Голубого Нила международного конвенции зале. Напротив Голубого Нила стадион Бар-Дар повышает туристический отрасль в Бар-Дар. В частности и региональное развитие туризма в целом. Региональная религия и деловые индустрии туризма растут как хорошо. Деятельность выкладов средств организации доставки можно увидеть через мирные, социальные и культурные ситуации в регионе. И это подтверждает текущее положительное воздействие региональной экономики и политической ситуации в регионе и стране в целом. Туристов вблизи города Голубого Нила или этого птицесад на амхарском языке, который расположен в 30 километров к юго-востоку от Бар-Дар. Существует также странный мост, называется Алата, который, как полагают, первый мост, который был построен вдоль Голубого Нила, мост был построен с португальский в 17 веке. Древний город Гондор, что локализует 728 километров к северу от Адис-Абеба и в 180 километров к северу от Бар-Дар, является домом для многих иностранцев, исторических, культурных и природных ресурсов. Гондор служил столицей Эфиопии Адис-Абеба до более чем 250 лет назад. Гондор имеет много уникальных и архитектурных красивых замков, которые были построены в начале 17 века. Архитектурной культуры Гондор находится свое отражение в стране здания города. Среди иностранных туристов, посетивших город или эфиопское богоявление, которое приходится на 19 января каждого года, отмечается в крупном масштабе в Гондор. Праздник известный в городе и привлекательный людей со своей Эфиопии, так и за рубежом. Приняты участие. Первый ежедневный фестиваль городской карнавал начался в 2011 году. Затем мы должны объезжать невероятно массивы национального парка в 115 километров к северу от Гондора. В дополнение к захватывающей пейзажа, парк является домом для множества эндемичных видов флоры и фауны. Улай индикс является одним из специального эндемичных видов в обезьянном массиве национального парка. Еще один парк к западу от Гондора и недалеко от границы Судана. Алташ национальный парк. Теперь обратим наше внимание на 19 и 13 века изучение в каменном церковном Лалибела. На нашем пути к Лалибела мы придаем основу самообжатности гендерного равенства. Символизирует равенство, мир и новые культурные убеждения. Туристы могут посетить сообщество Аврамба и даже остаться с
основательный и адиром зумра нуру. И его последователи, чтобы спитать уникальные эфиопские образы жизни. После деревни Аврамбан мы продаем через юг Гондор, зональный капитала Дебра Табор. В южном части этого старого города туристы могут посетить старую церковь и сейчас наблюдают за окрестностями. Дебра Табор имеет туристический стандартный отель и ресторантов, которые предлагают качественные услуги. В восточном части Дебра Табора есть разрушение промышленного дерева, которое когда-то назвали Гафат. Первый общественный пуск во время императора Тедрос. В первой половине 19 века может быть найден примерно 20 километров от Гафат, Гуна-горе. Рядом может похвататься разнообразным видов флоры и фауны и красивые пейзажи. Культурные разнообразные в этой части Юго-Гондор зон наверное. Продолжение нашего путешествия мы находим красивые пейзажи Чачахо и старые высечения в каменном пещере в этом районе. Место для отдыха, парапланеризм можно найти по всем посетителям как данный туристический объект. Высечение в каменном церковной Лалибела турист сайт не может быть упущен. Это церковное существо одним из 8 чудес света. Лалибела иногда называют вторым Иерусалим. Есть 11 вычислений в каменном церковном селом. Во время эфиопского Рождества января 7 и эфиопском крещения 19 января торжества в Лалибела привлече посетитель сформировать далеко и широко. Посетитель, несомненно, пользуется сами. Эта церковь считается одним из 8 чудесных света. Лалибела иногда называют вторым Иерусалим. Есть 11 высечений в каменном церковном селе. Во время эфиопского Рождества января 7 и эфиопском крещении 19 января торжества в Лалибела привлече посетитель сформировать далеко и широкого посетитель, несомненно, пользуются сами. Один турист говорит, ላሊበላ በጣም ያማራል ነው гора በጣም вид በጣም или маунт вид красивый отель со всех сторон. В дополнение к высечению в каменном церковном в Лалибела есть также разработанные высечения в каменной церкви на окраине Лалибела. Как полагают, были быстроной в ту же эпоху. Эти церкви включают Имархена Христос, Билбила Георгис, Билбила Киркос, Арбаату Инса, Аштен Мариам, Накуто Лаб и Геннета Мариам. Церковь в сторону другой туристической достопримечательностью является гора Абуна Йосеф, который расположен рядом с историческим и религиозным местом. Давайте теперь обратим наше внимание на абстрактный форм культурного самовыражения общения Лалибела из окружающих людей в время празднования Ашанда каждый год в август. Шади называется этот праздник, отмечается в городе Сокота. Это культурное событие отражает область культурной ценности и религиозные убеждения. В дополнение к своим культурным и религиозным праздникам есть много форм культурного самовыражения и творчества вокруг Сокота и Лалибела. Как и во многих районах Эфиопии есть хороший отель и дома для туристов, которые хотят остаться в Сокота и Лалибела. Теперь давайте обратим внимание на втором историческом маршруте. Северо-восточная дорога из Аддис Абаба. Мы начинаем с городом Дебра Брхан. Дебра Брхан
расположены в 130 километрах от Адис-Абаба. В городе есть комфортабельный отель, хороший ресторан и холодным климатом. Великолепная страна церковный Дебре Брхан Сласи, расположена в самом центре города. Эта церковь была служить центром церковного образования, так как он был построен. Анковер находится 42 километра к юго-востоку от Дебре Брхан и 172 километра к северу от Адис-Абаба. Этого древнего разрушенного города служил раздинеси многие эфиопийских императоров и были первым городом императором Нилик II. В Ванкувере есть старые разрушенные места, 2870 метров над уровнем моря, которые окружение недавно предлагают постель и еду обслуживание посетителей в этом районе. Среди многих иностранных туристов одна Бразилия удивили, сказал, это как пребывание в небе в мои глаза. Старые договоры с французским, английским и итальянским языка найдены в западной и восточной, прилегающей разрушенного дворца императора Нилик II отражает славянную историю города Ванкувер. В этой области есть музей, который содержит исторические рукописи, дары императору, кресты, другие сокровища образуют окружающие церкви. Другой достопримечательностью района является Уэфаша, заповедение леса. Это заповедение леса имеет различные эндемичные видов флора и фауна. В этом числе Ванкувер серный клада бабун, Ванкувер куста доллар и Giant лобилья. В южном части леса есть существенный парк, известный как Маунт Гуса Гейрамедр. Этот парк является происхождением из 26 реки, часто расположен в водонапорной башне в регионе. В парке домам для различных эндемичных видов растений и животных. Далее, это небольшой город Шуаровит, который находится